Включение газового камина. Включаем одну форсунку, нажимаем, делаем пьезоподжиг, ждем секунд 10-15, пока произойдет разогрев термопара. Отпускаем. Ждем, пока разогреется до красна полностью центральный элемент. Включаем вторую форсунку. Ждем поджига газа. При необходимости включаем третий элемент. Включили. Ждем поджига. Поджиг произошел. Отключение камина производится путем закрывания баллона. Также в газовом камине предусмотрена защита от опрокидывания.